Всем привет, друзья! Сегодня у меня новый реакт. Сегодня буду смотреть клипы Джонни и Дианы Астер. Если же вам понравится это видео, то я сделаю реакт на этих ребят. Ну, начнем. Если быть честным, я уже смотрел этот клип джонневский, вот этот про камин. И очень пожалел, потому что у меня были такие эмоции. Ну, не знаю, хотелось бы, чтобы эти эмоции были на камеру. Но, увы, я уже смотрел этот клип. Не на съемках. Но давайте все равно немножко посмотрим. Конечно же, я спойлерить вам не буду, что там будет в конце. Посмотрите обязательно, потому что очень крутой клип. Да, в первый раз я буду хвалить видео, а не осуждать. В камине в 6 утра, фотография твоя. Короче, изначально, когда я смотрел этот клип, мне казалось, что это очередная фигня, очередной, ну, знаете, девочковский такой клип. Но нет, я ошибся, потому что этот клип, он реально, он очень крутой, мне очень понравилось. Особенно его концовка. Мне вот почему-то за эти, сколько он идет, там, 6 минут, я успел привыкнуть к этим персонажам, да, и очень сопереживал им, да, звучит странно. Но вы сюда пришли не для того, чтобы выслушивать хвалебные отзывы, поэтому мы недолго будем этот клип смотреть и сразу же перейдем к Диане Астер. Ее клип отдельная тема, но давайте сначала хоть немножечко посмотрим этот клип. Я имею в виду джоновский или джоневский, да, неважно. Разбитая душа, и все твои обещания. Короче, вот это его типа девушка, и они типа любят друг друга, и типа у них все хорошо, и они хотят ограбить банк. Ну, у него не только девушка, у него есть лучший друг. Давайте мы на него посмотрим. В камине в 6 утра, фотография твоя. Ой, чувствую, мне за авторские права прилетит. Вот их трое. Девушка его, джоневская, сам Джонни и вот этот кудрявый. И типа они трое, они хотят ограбить банк. Но я не хочу вам спойлерить. Дальше, наверное, смотреть смысла нету, но захотелось мне самому снять клип. Знаете про кого? Почтить честь и память от моего друга, вот если видно на камеру, не знаю. В общем, мой клип. В камине в 6 утра, фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра, фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. Ну ладно, кринжа на сегодня хватит. Давайте посмотрим клип Дианы Астер. Если быть честным, то я первый раз услышал это имя, Диана Астер. Оказалось, это популярная тиктокерша. Я, кстати, делал реакт на Dream Team House. Если хотите, можете посмотреть. И вот, она вышла у меня в трендах, как бы у всех, кто смотрит YouTube. И я, посмотрев первые 15 секунд, решил оставить это для реакции. Объясни, когда ты стал такой модной? Меня интересует успех, а не парни. Я не игрушка, а Барби. Ты такой глупый, что даже забавно. Я не игрушка, а Барби. Так, хорошо, она позиционирует себя как Барби. А что мы знаем про Барби? Знаем про Барби то, что это пластмассовая кукла для детей. То есть заложен скрытый смысл. Я как магистр психологии могу осветить вам эту темнейшую сторону этого клипа. В общем, то, что она считает себя Барби, это означает то, что ею пользуются. Да, ладно, я промолчу. Успех, а не парни. Я не игрушка, а Барби. Ты такой глупый, что даже забавно. Я не игрушка, а Барби. Вот это 7 Days, это мелькает все видео, абсолютно все видео. Сколько ей заплатили? Ну,
рублей 200, не знаю, сколько сейчас тиктокерам платят, ну, сколько у нее подписчиков, ну, 1 миллион, может даже 2 в ТикТоке, не знаю. Но знаете, в ТикТоке очень-очень легко добиться, ну, какой-то популярности, там, 1005 подписчиков, в смысле 5000 подписчиков, потому что он очень популярный и, не знаю, это, как по мне, странно, что им платят столько много денег, ну, судя по всему, им платят много денег, 7 days, вот этот, или, что вообще это такое, 7 days, что это? Можешь кто-то объяснить? Не хочу гуглить. Меня интересует успех, а не парни. Я не игрушка, а Барби. Ща проверим. Нет, не двигается. Она не дернулась, значит, она и вправду Барби, потому что реакция у нее столько же. Вау, это твоя Ди. Что бы ты ни делал, я всегда впереди. Ага, у меня флешбеки всплывают. Настроение. Фу ты. Вы видели, что он... Блин! Надо теперь отмываться. Просто весь клип она поет про то, что она офигенная. Просто я впереди тебя, я не Барби, я Барби, я очень крутая, я очень крутая, я очень крутая. Нет, хватит петь про то, что ты очень классная. И так там много в сети ребят, которые поют про это. Не буду говорить конкретных людей, но знаете, это странно петь про то, что ты очень крутая. Еще чё в тебе крутого, а? Розовые волосы? Розовые волосы? А, я тоже могу покрасить розовые волосы. А? Я могу. Если я покрашу розовый цвет волосы, то я стану такой же Барби или стану популярным? 2 лайка, я крашу волосы в розовый. А теперь еще раз. Вау, это твоя Ди. Что бы ты ни делал, я всегда впереди. Что бы ты ни думал, я принцесса в сети. Не выходя из дома, продолжаю расти. Как в тебе 1,40 м? Как ты продолжаешь все еще расти? Вау, расскажи мне, расскажи нам всем. Ладно, мне надоело слушать, как она себя хвалит, поэтому буду заканчивать. Да и клип подошел уже к концу, как и мое видео. На этом все, ребят. Всем удачи и всем пока.